Вчера в Подмосковье был убит бывший депутат Верховной Рады, а после завсегдатай пропагандистских ток-шоу Илья Кива. Сообщается, что его застрелили в лесопарке у гостиничного комплекса, где Кива жил и снимал ролики для своего телеграм-канала. Украинские источники тут же приписали убийство украинским спецслужбам, что звучит одновременно правдоподобно и не очень. С одной стороны, это не первая успешная ликвидация коллаборантов и пропагандистов на российской территории. С другой стороны, каким-то образом засланный с огнестрельным оружием диверсант должен был добраться до подмосковного леса, убить там Киву, а потом еще и успешно скрыться. Кто организатор убийства, не так важно на самом деле. Прямо сейчас гадать об этом бессмысленно. А вот личность погибшего и обстоятельства, при которых он стал известен, представляют некоторый интерес. Нашим зрителям этот персонаж, возможно, и вовсе не знаком, в отличие от тех, кто последние 10 лет внимательно смотрел телевизор. Илья Кива прошел извилистый путь политического жулика. Начинал он как украинский ультранационалист, активист правого сектора. Возглавлял Союз ветеранов АТО в Полтаве, работал в украинском МВД. Далее внезапный подъем с переворотом, и он уже в прокремлевской партии Виктора Медведчука. За месяц до начала войны Кива перебирается из Украины в Испанию, а оттуда в Россию, где становится одним из штатных украинцев в обойме федеральных каналов. Очень странная биография, на первый взгляд. Был украинским националистом, стал прокремлевским активистом, а потом еще и коллаборантом. Но если знать, как была устроена российская политика в Украине все последние 20 лет, то ничего странного в этом всем нету совершенно. На самом деле Кива и такие, как Кива, видимо, никогда и не меняли ни работу, ни работодателя. Потому что страшный правый сектор и украинские нацисты, чьим существованием оправдывалась война, а также Медведчук и прокремлевские активисты, всю дорогу получали зарплату в одной кассе. Ну а непосредственно у правого сектора в украинской политике была совершенно особая роль. Первый и последний успех партии «Правый сектор» в украинской политике – это один мандат по мажоритарному округу для председателя партии Дмитрия Яроша. И это при том, что список правого сектора на выборах, прошедших в октябре 2014 года, выдвигался на фоне тяжелейшего политического кризиса, аннексии Крыма и начавшейся войны на Донбассе. В ситуации, когда радикальные силы, по идее, могли претендовать на какой-то успех. И вот в таких обстоятельствах правый сектор получил менее 2% голосов, заняв последнее место с внушительным отрывом от предпоследнего. 1,8% голосов на больших выборах – это число, близкое к статпогрешности. У любого пункта в бюллетене будет хотя бы несколько десятых долей процента голосов просто за счет масштаба. Избиратели, проголосовавшие по приколу, пенсионерки с плохим зрением и прочие случайные обстоятельства сделают свое дело. Если вычесть из результата правого сектора ту базу, которая будет у любого пункта в бюллетене, то процент реальной поддержки окажется ничтожным. Факт в том, что в Украине правый сектор никогда не был реально существующим политическим актором. По нашим меркам он как какая-нибудь партия «Зеленая альтернатива», где от партии только запись в реестре Минюста. Зато правый сектор был главным героем российской пропаганды. Ну еще бы, идеальные карикатурные ультранационалисты, каждое высказывание которых будто было бы обращено не к украинскому избирателю, а к российскому телезрителю. Неискушенному наблюдателю даже могло показаться, что тексты Дмитрию Киселеву и Дмитрию Ярошу пишутся в одной комнате. Уж больно они ложатся в одну строку. У наблюдателя, вообще-то, были причины так думать. Когда-нибудь историки посчитают, сколько миллиардов долларов из кармана российских налогоплательщиков было вкачано через разные схемы в украинских политиков, партий и СМИ. Продолжалось это с первого дня правления Владимира Путина и до 24 февраля прошлого года. Уже сейчас понятно, что деньги туда лились в макроэкономических масштабах. Заигрывание с радикальными националистами, их создание, выкармливание и торжественная ликвидация – так действовала администрация президента Путина с первых же дней его у власти. За украинское направление всю дорогу отвечал Владислав Сурков, автор концепта «управляемый национализм». Внутри России сурковские чиновники плодили всякие боевые организации русских националистов, которые должны были до ужаса пугать граждан. Чтобы граждане осознали верность выбранного курса на укрепление вертикали власти, борьбы с экстремизмом и расширение полномочий ФСБшников. Иногда доморощенные националисты выходили из-под контроля и убивали федеральных судей. Но это уже детали. Если не мы, то к власти придет вот это вот гестапо в кожанках со свастиками. На выборах свободных в России обязательно победят фашисты.
Эти тейки пропаганда проговаривала прямым текстом. И бритоголовые люди, вскидывавшие руки в нацистском приветствии, были нужны только для того, чтобы эти тейки иллюстрировать. Чтобы избиратели, как бы они ни относились к Путину и его режиму, рассудили, что люди в дорогих костюмах лучше, чем отморозки с бейсбольными битами. Из больших расследований последних 1,5 лет мы знаем, что кампанию Виктора Януковича перед первым Майданом в 2003 году делали те же люди, что в 1999-м привели Путина в Кремль. Что главный штаб кандидата в президенты Украины располагался в Москве. Нужно совершенно ослепнуть, чтобы за всем этим максимально карикатурным украинским национализмом не разглядеть огромные уши кремлевских политтехнологов в целом и конкретно Владислава Суркова в частности. Как можно не замечать, что громогласные ораторы, призывающие топить и резать москалей, не имеют никакой поддержки в украинском обществе, зато у них есть огромный успех в российском телевизоре. Что просто поиском и заменой по документу кто-то взял вместо лозунга «Россия для русских» всунул клич москаляку на геляку, а все остальное оставил нетронутым. И вот так вот прям в продакшн. Но между Россией и Украиной существует очень большая разница. В Украине демократия, свободные выборы. Там нет смысла рассуждать в духе «вот если б дать им волю, то они бы уж тогда бы уж». Счет на табло. Революция, аннексия, война, общество в гигантском стрессе. Но даже все эти обстоятельства не дают радикалам результат, сильно отличный от нулевого. Так что не нужно особо удивляться, что отъявленный украинский националист Илья Кива вдруг стал депутатом от прокремлевской оппозиционной платформы имени Медведчука. Что с началом войны он же обернулся адептом русского мира в российском федеральном эфире. Концепции начальства меняются, но пул сотрудников тот же самый. Из кого собирать прокремлевскую партию, если не из потешных нациков на зарплате? Сейчас некоммерческое объявление, и продолжим это увлекательное обсуждение. Там еще много интересного. Сначала посмотрите, пожалуйста, это ОВД-инфо. С начала войны полиция в России задержала почти 20 тысяч протестовавших против войны. 776 человек стали фигурантами уголовных дел за антивоенные высказывания, в том числе и я. Административных дел за дискредитацию более 8 тысяч. Все эти цифры были бы известны нам лишь приблизительно, на уровне порядка, если бы не работа ОВД-инфо, которые вот уже 12 лет собирают данные по задержаниям политически активных граждан. ОВД-инфо не просто ведут учет, но и помогают. Составляют справки о том, как вести себя в суде и при задержании, оказывают помощь попавшим в спецприемники, защищают фигурантов уголовных дел в судах. При этом горячая линия ОВД-инфо работает круглосуточно. Вы всегда можете им позвонить и сообщить о том, что вас задержали. А ведь изначально проект был просто сайтом со списком задержанных на Болотной. Сегодня же помогают тысячам антивоенно настроенных россиян. Любая помощь ОВД-инфо бесплатна. За 2 года войны они приняли звонков на более 700 часов. Их правовой телеграм-бот подключили себе более 300 тысяч человек. 79 человек защищают в суде, чтобы те не провели годы своей жизни за решеткой. Вы можете помочь. Например, поддержать ОВД-инфо, пожертвовав с карты, с российской или зарубежной. Или можете перевести им деньги в криптовалюте. Также можно стать волонтером ОВД-инфо. Им нужны самые разные люди, от переводчиков и художников до программистов. Задач разных очень много. Если хотите помочь ОВД-инфо своими навыками, то заполните, пожалуйста, анкету по ссылке в описании у меня к этому ролику. Там же находится и ссылка на форму для пожертвований. Но обязательно подпишитесь на их соцсети и помогайте ОВД-инфо распространять информацию. Сейчас это очень важно. Благодаря ОВД-инфо задержанные не остаются один на один с системой, и им можно помочь. Продолжаем. Все эти хитро сделанные политтехнологии – это история не только о вздорных концептах и безумных суммах в черную. Это, помимо всего прочего, история большой крови. Все или почти все, кто играл в русский национализм в нулевые десятые, кому казалось, что он схватил Бога за бороду и нескончаемо будет доить опышечку, почти все они жили недолго и несчастливо. Одиночная камера черного дельфина до конца дней – это еще неплохой для них исход. Плохой исход – судьба Максима Тесака-Марцинкевича, который всегда был где нужно и делал, что сказано, даже приезжал с провокацией в мэрский штаб Навального, а потом загадочно покончил с собой в тюрьме. Убийства, таинственные исчезновения, смерть здоровых молодых людей от сердечной недостаточности. История путинских политтехнологий и кремлевских денег покрыта трупами очень обильно.
Всю дорогу в этой индустрии практиковался фермерский стиль – откормить, выдаить и зарезать. Если в коммерческой компании проект исчерпал себя, то сотрудников частично увольняют, частично переводят на другие позиции. Если исчерпал себя кремлевский проект, то инсайдеров стараются не оставлять в живых. Участники первого этапа войны с Украиной 14-15 года не дадут соврать. Из десятков фамилий, в те годы не сходивших с первых полос российской пропаганды, можно уже собрать целое кладбище. Какое главное свойство людей, играющих в путинские политтехнологии? Тем более во время полномасштабной войны. Кто пошел в органы власти оккупированных территорий, кто стал военкором, зет-блогером или штатным украинцем в эфире Владимира Соловьева. Так вот, главное свойство этих людей не алчность, не людоедство, а феноменальная глупость. Потому что из этих игр не выходят победителями. У каждого их участника, будь то Владлен Татарский, Кирилл Стремоусов, вот теперь Илья Кива, на спине огромная мишень. А список возможных подозреваемых с трудом уместится на листе А4 мелким шрифтом. И мы об этом говорим после каждого подобного убийства. Могли это быть украинские спецслужбы, которые ликвидировали коллаборанта? Могли. А может, российские гэбисты решили избавиться от ставшего лишним фигуранта, который много знал? Запросто. Коллеги и конкуренты по дележу бюджетов могли так порешать свои коммерческие задачки? Могли. Или какие-то частные лица, на крови чьих близких наживался и делал карьеру погибший? Тоже. Или политтехнологи могли решить, что эта часть марлезонского балета закончена и пора менять танцоров? В каждом конкретном случае обычно есть главный подозреваемый. Так, Стремоусова, скорее всего, ликвидировала российская сторона, а татарского – украинская. Но если ты приходишь в этот чекистский, жульнический мир большого государственного обмана, больших денег, больших интересов и большой крови, выхода из него в любом случае нет. Связать себя с российской властью, ведущей войну, это как возить кокаин контрабандой в США для мексиканского картеля. Да, тебе заплатят огромные по местным меркам деньги, несколько тысяч долларов за рейс. Но взамен цена твоей жизни упадет до отрицательных значений. Тебя могут убить свои, если решат, что их кидаешь, или просто не захотят тебе платить. Могут грохнуть конкуренты или бандиты с целью наживы. Могут застрелить полицейские и пограничники по обе стороны границы. В лучшем случае можешь сесть в тюрьму на много-много лет. В общем, ожидаемая средняя продолжительность жизни наркокурьера очень невысока. И что хуже всего, уволиться с такой работы по собственному желанию, как правило, можно только на тот свет. Короче говоря, если вы бывший украинский депутат на кремлевской зарплате, или видный зет-военкор, или член правительства псевдореспублики ЛДНР, то вряд ли вас ждет тихая старость в окружении внуков. Причем конкретно в вашем случае не столь важно, кто выиграет, а кто проиграет, кто останется у власти, а кто ее потеряет. Вас ждет либо суд, независимый, состязательный, с адвокатами и возможностью выйти оттуда оправданным, в случае, если ваша вина в реальных преступлениях не будет доказана, если доживете до каких-то позитивных перемен в стране. Но все-таки суд. Либо вас ждет могила, если все останется как есть, если вы не доживете до позитивных перемен. И никак иначе. За безумным калейдоскопом последних лет многое забывается и отходит на второй план. Но очень хорошо бы помнить. Совсем недавно полевой командир собрал несколько тысяч наемников и зэков и с танками и тяжелыми орудиями двинулся маршем на Москву. А спустя 2 месяца этот полевой командир был взорван в самолете со своими соратниками и гражданским экипажем. Причем никто не сомневается, что случилось это по приказу президента России. Такова текущая российская реальность. Надо быть полнейшим идиотом, чтобы играть в эти игры с убийцами. Мы с вами оказались в какой-то игре в кальмара на максималках. Сотни тысяч людей самозабвенно мочат друг друга на фронте. В тылу прошедшие через фронт зэки насилуют и убивают. Дня не проходит, чтобы что-то не взорвалось, не прилетело. А трупы, едущие с передовой, кажется, уже никто, кроме медиазоны, не считает. Сложно себе представить, что вся эта кровавая хтонь – результат того, что жулики, паразитирующие на больном самолюбии и амбициях Путина, годами пилили бюджеты под свои политтехнологические комбинации. Выдумывали националистов и пророссийских активистов, расчесывали мозоли языковых и культурных противоречий соседней страны. Сначала убеждали начальника, что он сможет назначить президента Украины и вертеть ее политикой на свой вкус, а спустя время, что его войска встретят там с цветами. 2 десятилетия и такие суммы денег, что весь российский фонд аварийного жилья можно было бы на Остоженку переселить.
Все это было потрачено на то, чтобы гадить под дверь соседу. Безо всякой пользы для себя, просто чтобы было. Чувствительное эго Путина испытывало одно унижение за другим. Раз за разом все его хитрые конструкции в Украине проваливались. Оказалось, что ни при каком правительстве и ни при каком президенте Украина не станет федеральным округом в составе России. Но с каждым провалом все больше денег отправлялось в карманы жулья под новые проекты имперского строительства. Чем закончилось все это? Вранье, фантазии, воровство, амбиции, очковтирательство, хитрые схемы по обману всех вокруг, приводящие только к обману самих себя. Закончилось вот этим – фестивалем всеобщего каннибализма, который никак не может остановиться и раскручивает сам себя. Большая кровь, как выяснилось, не требует сильного лидера, одержимого великой идеей. На примере нашего режима выяснилось, что до большой крови можно тупо довраться и довороваться. До завтра. Приглашаем вас на театрализованное представление Максима Каца. Закулисная жизнь канала, запись ежедневного ролика, общение с залом. Тель-Авив, Франкфурт, Цюрих, Париж, Рига, Таллин, Милан, Барселона, Варшава, Лиссабон, Вильнюс, Хельсинки. Билеты на сайте maximkatz.com.